Добрый вечер, Наталья. Вы нас что это? Добрый вечер, да, я слышу вас. Здравствуйте. Здравствуйте. Наталья, расскажите, какая ситуация сейчас в Славянске с э, угрозами и вообще, что там происходит с, э, с людьми, которые находятся внутри города? Э, ну, вчера 18 апреля в 22 часа по улицам Володарская, Димитрова, по слов пострадавшего Павла Ковец Ковача. Было совершено разбойное нападение со стрельбой из огнестрельного оружия. Он говорит, что у него весь двор в гильзах. Слава Богу, обошлось без жертв. Mm. Люди, приехавшие на серебристом микроавтобусе номер 1551, два-три человека из них были в военной форме, остальные были в штатском, вооружены были пистолетами, ружьями, автоматами. Но, по словам пострадавших, нападению подверглись жители семи домов. Требовали деньги, золото, наркотики, оружие. Скажите, пожалуйста, а висковые... Я перепрошу, поняла, yes. Наталья. Вы сразу уточните эту информацию. Вискови у какой форме? В форме какой краины? Че чи... uh, с нашивками? Это я не могу сказать, потому что я не была очевидцем. Мы люди сами, понимаете, были напуганы. Откуда они знают, какая какая была форма? Что это была за форма? Эту информацию не могу вам предоставить. А эти люди были в балаклавах с закрытыми лицами, правильно я понимаю? А, да, да, но мы считаем, что в этом преступлении, возможно, и нет никакой политической подоплеки, потому что это грабеж, это уголовное преступление, мы не спешим пока вешать ярлыки. А кто совершил это, должны разобраться компетентные органы. Поэтому мы просим представителей власти города Славянска, и представители областной власти обеспечить безопасность ромскому населению и помочь пострадавшим. Кроме того, общественная организация «Ромская рада Украины» сделала официальное заявление, где тоже осуждаются эти действия. Там говорится о том, что это уже второй случай, потому что 28 февраля в городе Коростей тоже было нападение аналогичное. И мы оцениваем это именно как провокацию для дестабилизации обстановки и распаливания вот такого межнационального конфликта. То есть на э -э самом деле это не второй случай, а восьмой случай? Ну возможно, да. да mm -hmm. Возможно, восьмой, вот смотря что ставить в один ряд с этим. Но вы знаете, что Рома наши очень мирные люди. Очень мирные. И сейчас тем более все готовятся к празднику, все заняты дома. Это, ну, я не представляю, что это за люди, что у них в сердце, что они вот смогли так поступить. Утром сегодня мы обратились э, к Донецкой областной администрации. Кроме того, э, Международный Ромский женский фонд Черекли вместе с нашей организацией обратились э, в офис уполномоченного по правам человека, а также Европейский центр по правам ромов в Будапеште, офис ОБСЕ Ромский отдел в Варшаве и независимый эксперт ООН Рита Ижак по правам национальных меньшинств. А скажите, то есть вы все-таки а вы пытались как-то поговорить с, вот с господином Пономаревым, Это тот человек, который себя провозгласил городским головой города Славянска? Нет, я конкретно с ним не пыталась говорить, потому что мы не знаем, он, он ли посылал этих людей, понимаете, у нас нет пока никакой информации. А с, я считаю, с кем вы пытались поговорить? С... С... А кто со Славянска? Вы сказали, вы обращаетесь к э, э, властям города Славянская, так к кому вы обращаетесь? Неля Штепа в плену находится. Э, ну да, но она же находится скорее всего там вместе с, с сепаратистами, то есть и... Власть реальная тоже вся в одном месте, скорее всего, сосредоточена. Но сегодня вот э, наш человек там пострадавший э, должен был пойти написать заявление, потому что я считаю, что все должно быть прежде всего задокументировано. Mm -hmm. И должны быть копии этих заявлений и так далее. Потом будем действовать дальше. Но очень э, хотелось бы мне думать, что на этом все ужасы закончатся, что люди все наконец станут добрее перед таким праздником, который завтра наступает. И пользуясь случаем, хочу сказать всем, тем зрителям, что все равно, хоть и у наших ромов нет страны, которая за нас может заступиться, все равно... Боженька нам поможет, и все будет хорошо. Держитесь, Наталья. Спасибо вам за информацию. Я надеюсь, что все будет хорошо, и Славянск рано или поздно выйдет из той критической ситуации, в которой оказался на текущий момент. Це была, Это была Наталья Варакута, голова Донецкого областного культурно-усвительного объединения ромских женок.